Суходольский колония, суходольская колония. Вот там он у меня сидел. Под Бахмутом. Баданимка. Под Баданимкой. 20, 20 числа месяц там 9 был, 23-й живут. Неделю не знали. Неделю. Неделю не знали. А потом уже знали, что он без пропавший. Вы три дня были тут, да, три дня. И сегодня тоже, даже перед и сегодня этим. Сегодня только узнали, что он приедет. Да. А утром позвонили, утром позвонили, ой Бришу, не утром, у час двадцать, у час 20 позвонили, вы так, по номеренку да, говорю по номеренку, так вашего сына обменяли Сергея, ожидайте звоночка, вам позвонят, что на территории уже тут. и получается я пришла и нашла. Там было возле того корпуса, решили до этого, другого пришли.